и Михаила Ибрагимовна. А, у меня сегодня должно состояться судебное заседание. Это я подавала скаргу на бездеянность Личева. Но, скорее всего, суда не будет, потому что сказали, что отключили свет. А, мы же прекрасно понимаем, что свет они могли отключить сами. Все равно мне надо зайти туда, показаться о том, что я пришла. Потому что они любят говорить, что Рустемовна да, Досудовое, досудовое здание не заявляется в целом, и надо это все зафиксировать. А не странно ли, сегодня полдня возле моей работы ездит полиция. Вот хочу показать, что это джинкизовский районный суд, место Запорижья о потому что я пришла. Сейчас вызову помощника. Доброго дня. А позовите мне помощника Мак... Макарова или секретаря. Ага, дякую. Надо зафиксировать о том, что. На камеру полностью все. Потому что они любят стряпать свои гонебные ухвалы. Тут, как всегда, пункт. Видите, понабирают, а говорят хлопців э, некому меняти. Если їх зібрати, все судову охорону по всій Україні по кому поміняти. Да, на манеже все те же. Почти больше, чем два года война. Чем, больше, чем два с половиной года война. Есть кого сделать ротацию для пацанов. А видите, я, к сожалению, этих тут оставили, чтобы геноцид украинский народ. Александр, ну вам, вам виднее. Я думаю, что они первые бежали бы без оглядки. Нет, мама, сегодня должны были рассматривать в кару мою, которую я послала на бездеяльность Личева. И тут отключился свет. Сергей Александрович, буду перелазить. Урочили, мабуть. Предполагаю, что деньги в пакетах выносят. <решит> Нома, спасибо большое. Слава Швейцарії! Слава Украине. А вы во время что-то там уже? Будем говорить. Понятно, если там с полным планом еще. Сергей, это точно. Я с тобой полностью согласен. Люди боятся. Как суды у громады города Запорожья рассматривают клопотальные скарги через вернее, так у них отвечают свет. Сразу. Ну, а Джеймс Бонд, мир и мир. Ну, не знаю, с Покровска, да, они с Покровска все сбежали, людей оставили, как всегда. А говорят, мы своих не бросаем. Вот, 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 девочка. Скажи, тебя бы а позвали? Да, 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 зараз, Ага, дякую. Ой, Серега, это сто процентов. Ничего, я же дождусь народного трибунала и те, кто геноцидил украинский народ, показывал средние пальцы, будут ведь поведать. Слушайте, идите к себе на канал и там пишите. Пишите. На хрена вы мне тут пишите? Это точно, свобода свободному народу. <laughs> Пишут, охранник на бомжа похож. Ну, не знаю, вам виднее. Ребят. Это который мне который мне показывал средний палец. Я не успела на камеру снять. А он мне говорит, ты все равно не докажешь. Я говорю, так не доказывать не надо. Доброго дня. В мене сьогодні засідання у Макарова на 14 году. Доведеться перенести, тому що в приміщенні суду знову вимкнули світло. Перенесли ми на 17.09, на 14.00. Я чекаю від вас офіційно. Так, офіційно. Дякую, до побачити. От ребят, я зафіксувала, що я була здесь. Я зафиксировал о том, что зафиксировал о том, что я была в цей будивли, о том, что в них на мая, зараз светла, и чтобы они потом не сказали, о, русским она не пришла, и домой ко мне. Ребят, вышло новое видео на канале Утараса. с Одессы. Зайдите, посмотрите обязательно. Вы будете в шоке, как и я. Я не успела его еще полностью посмотреть, но той информации, та информация, которая там находится, ну, у меня нет слов. Идет геноцид украинского народа в полном обсязи, понимаете? Ну, это жах. Спасибо, Лилия, за комплимент. Спасибо, очень приятно. Э, нет, генераторы там стоит МАФ. И они подключились. Ну, у нас обещают опять в Запорожье. Это отключение света. Буду делать кофе на костре. На песке еще не могу делать. Буду делать на костре. Так, ребят, вчера все-таки сделала манты. Кто называет манты, кто называет манты. Были очень вкусные. Э -э, слепила не все, потому что <с> я сначала после эфира наелась о лепёшке, я вам вчера показывала, э -э, с чесноком. Да, вот так хлеб, лепешка с чесноком. А потом наелась, поела манты и все. Это <с> на все, что у меня хватило. Сегодня утром свекла шарлотку, делала на 1 килограмм яблок. В основном натуральная шарлотка, да, она должна быть очень-очень много яблок. Очень много яблок. И там муки выходит немного, там, муки там 170 грамм. 150 грамм сахара, 3 яйца. И смотрите, вместо я разрыхлитель никогда не добавляю, а добавляю вместо него соду. И сода это натуральный пищевой продукт, поэтому я использую всегда ее. Возвращаюсь на свое рабочее место, что у меня левое ухо аж горит. Кто с меня материкуляет? Вот такие у меня есть красивые сережки в виде розочки. Я же, у меня же рядом парк Троянт э, Троянд. И, видите, приходится не подстраиваться, да, а все-таки, чтобы было тоже красиво. И также есть у меня еще дома формочки в виде троянд. Надо будут какие-то такие вкусные. Еще не знаю что-нибудь вкусное спечь с выпечки, да, в этих формочках. И сделать красного цвета, или розового, или бордового. В принципе, можно бордового, потому что с использованием можно буряка. Вот так вот. Значит, всех, кто вот там пишет гадости, можете убираться в чистилище. Потом еще что-то там и напоминаю, да, что те, кто пришел на мою землю, да, убивать меня, убивать моего ребенка, убивать других людей. То есть, кто пришел с оружием, от оружия и погибнут сами. Поэтому наводите, пожалуйста, каждый в стране свои порядки. Уходите домой. У нас и без вас проблем хватает Так, ребят, всем хорошего дня, буду закругляться. Напоминаю, с вами была Анжела Рустемовна, внучка Джаваира Махмед... Махмедовича и Михаил Брагимовны.